Или руки, огрубевшие в машинном масле, когда зачастую ходит он небритым, и есть слово едкое в запасе. Люблю, что от мужчины пахнет страстью, а в глазах необъяснима грусть. Он бьет все козыри червовой мастью, ему не нужно слов, он видит суть. Люблю, что от мужчины пахнет дымом, чуть уловимо, пороховым, табачным. Прильнув щекой к его щетине, вдруг понимаешь, что такое счастье.